Приветствую, друзья! Вот приехал чистить бойлер, который не чистили от накипи 7 лет. Марка типа Термекс, Термолюкс. В общем, снял крышку, открутил трубы, слил воду. Оказалось, что чистка уже бесполезна. Вот внутри ржавая вода. Бак нашел утечку. Вот по низу в этих ржавых дырках. В общем, бак под замену. Вот 7 лет от накипи не чистили. Поэтому, друзья мои, бойлеры необходимо чистить от накипи ежегодно, после каждых 12 месяцев эксплуатации. Всем спасибо, всем здоровья, мира, добра. Благодарю за просмотры и за лайки вас.